Раз, раз вы, я сейчас с тобой, на, я буду с вами на вы, да? у микрофона а я... Не, вот тут хотя бы не менять это, ладно? Значит, я, знаете, вот Егор сказал, изменилось общество, не изменилось государство, не будем холопами. Светлана сказала, мы идем к Европе. Да, озвучали, что ничего не изменилось, а вот... У меня ощущение, вам это не будет очень интересно, это больше людям интересно, да? Сегодня начался процесс закрытия нашей программы, в очередной раз. Да, я уже, мне, мне уже, я уже устаю от этого, ну бог с ним, да? Значит, Демократическая власть. Да. Да, нормально, значит, 19 числа ко мне приехал в пятницу, за полтора часа до этой программы, ну до прямого эфира, Зура Баласаня сказал мне, что огромное давление оказывается, что 4 недели и все, и убирают. Я не знаю, откуда это давление. Перед эфиром я это воспринял не очень серьезно. Сегодня какой-то чиновник с Первого национального, государственный канал, а это там, президент канала. А тут чиновник звонит нашему, нашему коммерческому директору, даже не мне. И говорит, в понедельник вас в эфире не будет. Все, до свидания. Да. Ну просто так вот. А на основании чего? А на основании того, видимо, видимо того, что начинается предвыборная Агитация, да? А -а -а. Но, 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 постойте, постойте. Мы же выходили в эфир в 21.40, да, обычно. Значит, ко мне приехал Зура Аласанья, сказал, можно передвинуть вас туда раньше. Я понимаю, что для нас это не очень выгодно, потому что люди, особенно осенью, еще не приходят в это время к телевизору, но так как мы партнеры, я сказал, хорошо. Да? Но что, они 15 сентября не знали, что будут выборы? Да, они же прекрасно это все понимали. Поэтому, как бы, вот меня это тоже очень тревожит, да, реально. Да? Ну, так что, не знаю, кто оказывает это огромное, фантастическое давление. Да. Мне надо что-то сказать? Нет, тебе надо было это стоя выслушать. Я, Я очень хочу, знаете, извини, что на ты, все-таки мы долгое время общались на ты. Я думаю, что то, что у меня сейчас внутри происходит, очень много, мало людей поняли бы, потому что... Мне очень дорого журналистский цех. Мне очень дорого эта студия, потому что я очень много лет работал. И я считаю тебя своим другом, но знаешь, истина дороже. И истина не против тебя в этой истории. В этой истории я понимаю очень Зураба, который всеми своими силами, всем, что у него есть в жизни, хочет действительно сделать общественное телевидение. И я, как человек, который просто ну, всеми мыслями в этом процессе, Понимаю его положение. Человека, который находится между двумя огнями. С одной стороны, есть его душа, его тело, его мысли, его желание и стремление это сделать. И с другой стороны, есть власть, есть бюджет, есть разные политические партии, которые очевидно оказывают на него давление. Давайте не будем это скрывать. Все пытаются оказать давление на первонациональный. По разным причинам. В том числе, потому что у этой передачи огромный рейтинг. Вот Савик, можно буквально реплику? И, кого надо люстрировать? И я к чему хочу привести. Те люди, которые сейчас говорят про иллюстрацию, тоже давят на первый национальный. Все хотят получить в этом пироге свой процент. Савик, прощай, что Мастафа, мы как правый сектор никого не давит? Силой. Я имею в виду не мы, как блок Петра Порошенко, а молодые люди, которые туда пошли. Я, Игорь, Светлана, мой коллега Сергей Лещенко будем теми людьми, которые сделают этот парламент таким, чтобы он создал общественное телевидение. И тогда у тебя не будет таких проблем. Ты будешь на коммерческих условиях, на рыночных условиях выступать на этом канале. Сейчас, а я думаю, есть вопросы Вы знаете, сколько Первый Национальный платит нам за программу? Вот эту. 5 часов эфира. 12 гривен. Вопрос всегда остается, за счет вы Мы существуем за счет спонсоров и рекламы. Да, я это понимаю. Но как это объяснить людям? Как объяснить людям, что передача, которая на который тратятся огромные деньги, выходят на Первый национальный а за 12 А просто надо по получать рейтинги. Вот и все. Надо, тогда чтобы да. было много на ну, зрителей. Тогда, тогда ты все получаешь.